Добрый вечер. Здравствуйте, многоуважаемые жители нашей великой родины, подписчики и так гости канала. Вот он летит, можно слышать. Высоко. Сегодня в горах прошел дождик. До нас он не дошел. Но летали, я выложу чуть-чуть позже видео. С другого телефона я снимал. Один пролетел, ничего нету. А второй тут же вон его. Слышно, летит он. Гудит. А другой пролетел и местами понапукал, как обычно. Ну, начинают создавать, начинают они налетывать, и чтобы у нас тут прошел град, дождь, ливень. И завтра покажу, как сохнет картошка от химии, продолжает сохнуть, и как от недостатка воды сохнет. Вот можно луну видеть. Вот такая вот она уже. Где-то там вдалеке.